Життя непростим, воно ще простіше, ніж ми гадаємо. Тільки не завжди ми знаємо, як прийняти просте та водночас ефективне рішення. Щастя, любов, гармонія, статус та гроші все в наших руках. Кожного дня ми маємо на це тисячі можливостей, і сьогодні також. Давайте разом зробимо наше життя простішим, кращим та щасливішим. Це програма Ірини Шевченко. Життя ще простіше. Ціво, на якій основі ми будуємо стосунки, що є необхідним і достатнім для тривалих успішних відносин. Є така думка, що три аспекти роблять стосунки гармонійними: спільні інтереси, взаємоповага та інтерес одне до одного в особистісній сфері, та гармонія в сфері сексуальній. Якщо хоч одна з цих сторін випадає, стосунки перекошуються чи взагалі розвалюються. Спільна праця без особистісного взаємного інтересу. І без сексуальності перетворює пару на холодних та прагматичних ділових партнерів, тільки інтерес особистісний на приятелів чи друзів, а лише секс на коханців без зобов'язань та майбутнього. Якщо ж наша мета родина навряд чи нас влаштує хоч якийсь з цих напівваріантів, же стосунки розвиваються з часом, ми звикаємо до партнера, ми дізнаємося про всі його недоліки та у буденних неромантичних справах втрачаємо пристрасть. Чи це неминуче, чи є ймовірність? Не втратити чарівність стосунків за рік, 5 чи 10 спільних років. Чи ми можемо повернути втрачену повагу спільні інтереси, чи врешті пристрасть? Що взагалі є необхідним і достатнім для довготривалих успішних стосунків? Чи штуки все ж таки укладаються на небесах? Вони будуть. і Для того, щоб їх вистраювати, потрібно приложити усі. усилия быть внимательным, усилия взаимодействия, созидательные усилия. Если мы будем обмениваться только упреками, претензиями, торговаться своими вкладами, то это путь в никуда. Мне кажется, что уже привычка начинается, и там обыденность очень сильно влияет на их отношения. Если это настоящие отношения, то они становятся крепче. А если нет, то они рушатся. Очень много зависит и от мужчины, и от женщины. Самое главное, чтобы они оставались людьми. А вообще, есть так называемая теория биологических циклов, указывающая, что средняя прорывность семейной жизни около четырех лет пока родился ребенок и первоначально нуждалась в защите. Если хорошо развиваются эти отношения, то в сторону большего доверия, дружбы, ну, любовь, наверное, тоже остается все-таки. Существуют семьи, которые способны хранить огонек любви в течение веков. Если нормальные отношения, то укрепляются. В лучшую сторону, конечно. Всегда происходит такой сценарий, что стосунки почитается добрые, красиво, хорошо, весело, а заканчиваются все погано. То есть сейчас он все хуже и хуже и хуже. Нет, я просто хочу сказать, что в зависимости от жизненных трудностей, если это отношения выстроены на хорошей платформе, на хорошей базе, то трудности они только укрепляют эти отношения, они совместно их преодолевают, ценят друг друга, ценят каждый вклад другого ценят в общее дело и так далее. Когда отношения плохие, то любая трудность, если это серьезная проблема, она развалит эти отношения, потому что каждый будет говорить о том, что развал этих отношений связан с другим человеком, будет перекладывать на другого. Трудности развалят только плохие отношения, хорошие укрепят. Поэтому можно говорить о том, что со временем они могут устояться, быть хорошими и, и прочными. Насколько совпадают цели у человека в у ужинок в отношениях, и что однако ведь с часом, с веком, насколько они реальны? Если говорить о, собственно говоря, нагрузке на половые отношения, то модель юноши, это у него ценность, допустим, сексуальных отношений достаточно высока. Ценность психоэмоциональных отношений чуточку ниже. По определению у девушки молодой, у нее как раз все наоборот. То есть такая модель, когда у юнацкого вице человек будет сексуальные стосунки, так как девчина намагается с ним в же часто побудовать романтичные. Да? Да, если предполагать, что такие же отношения ожидает другая сторона, то это несколько ошибочно, мы видим немного другими глазами, но со временем, когда человек взрослеет, когда он уже свою сексуальность утвердил, он уже видит что-то не только это, что-то еще и другое. За этой функцией видит человека, который важен, который ценен, с которым выстраивают разные отношения, сексуальные в том числе. И тогда модель выстраивается такой что сексуальные отношения начинают быть функцией от личностных отношений. Если у меня хорошие отношения, то и хорошие сексуальные отношения. Не наоборот. Вот, потому что когда портятся отношения, они друг другу говорят, не трогай меня, не подходи ко мне, отойди от меня, пожалуйста. То есть их личные отношения так влияют на сексуальное, что они просто невозможны. Вот, поэтому э, это нормальное развитие. Ну, женская сексуальность... Как водится, развивается немножко позже. Вот и это может быть некой асинхронией, да? вот. хотя я думаю, при самом важном интеллектуальном развитии, при, при важном сексуальном развитии, к которому относится интеллект, эта ситуация поправима. Человек может понимать и эту ситуацию запросто сгладить. Человеческие истории выпадки, когда самые сексуальные стосунки начинались, стосунки романтичные и долго и э, что психология говорит с приводу сексу на первом побачении, на до, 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 чего это приводит? Чи на каком побачении это нужно практиковать? Там на шестом, на восьмом? Ну, я думаю, что вообще императива здесь никакого нет. Есть какие-то культуральные ограничения, есть какие-то стереотипы. Известны такие истории, когда это было последнее увидение, и потом это все началось, ничего хорошего из этого не вышло. Бывает, когда с первого побачения это все начинается, все хорошо складывается, жизнь укрепляется. И, собственно говоря, это удел искренности отношений. Наши с человеком стосунки дуже змінились, как я народила. Спочатку годувала, вкладала сыночка спати зі мною. Потім стали спати з чоловіком, але нічого не змінилося. Чи я така стала для нього неприваблива, чи щось змінилося у нього, а може він кого собі знайшов. Наша героїня хоче повернути якісь відносини, які були до народження ну, ребенка. Я думаю, що потрібно будувати відносини зі своїм мужем. может быть, она не знает и не понимает, почему это случилось. Может, у него тоже можно спросить. Может, он боится, что она кормящая мать. Может, у тоже какие-то такие щадящие режимы. Она может подумать, что у него пропало желание. Все-таки отношения можно и выяснить. С другой стороны, может действительно так, что у него были какие-то представление о том, о ее сексуальности, о ее каком-то внешнем виде. Может, он несколько изменился с рождением ребенка. Я думаю, что если базовые отношения хорошие, то эти отношения можно возродить. Но я думаю, что важно поговорить. Ну, а потом, если она хочет это дело вернуть, то, в принципе, вернуться, возвратиться в форму, по-моему, не проблематично. При современных отношениях жизни вопрос не стоит. Если действительно партнер, на какой-то час втратил свою сексуальность, то это тоже нужно разговаривать, так? То есть, возможно, этот ее человек, он не уявляющий что какие-то гормональные изменения, так? Что какие-то биологические аспекты, и пояснить, может ему нужно. Так? Мужчина должен понимать, что перед ним уже мать, что перед ним женщина, это может, другой уровень отношений. И здесь, здесь, если он он зреет, то я думаю, что все вернется на свое место. Единственное, хотелось бы предупредить, что не, не надо выяснять отношения в претензиях, а почему, а может быть, а что-то может случиться. И ключевое слово э, зайти эти разговоры с Фокином. Поговорите спокойно. Да, спокойно выяснить, узнать, что тебя беспокоит, что тебя волнует, что тебя огорчает. Мой не собирается ехать до Испании на заработки на 8 месяцев. Я боюсь потерять наши отношения, потому что можно за такой час сохранить почуття и верность. София, мне 26. Важно, чтобы было что хранить. Если есть что беречь, и оно действительно ценно для обоих, то, наверное, может и можно. Потом у каждого представление о верности, вот этой, оно имеет свою цену и, и свой способ выражения. Тут неизвестно, что, что главное, потому что, на мой взгляд, гораздо хуже, когда, находясь с одной женщиной, думает совершенно о другой. то может, и покажет, какой якости Трудно сберечь того, чего не было. С мужем разум 9 лет. Зараз я до него вообще ничего не чувствую. Займаю голову, работаю, детьми, друзьями. А бы чем? в душе пусто. Что с этим делать? Без подписи. Важно понять, что она имеет в виду. Если у него пропало сексуальное влечение, это одна сторона вопроса. Если пропала значимость его вообще в целом, как человека, как того, кто находится вдруг рядом, это другое дело. Если пропало сексуальное влечение сексуальное, то какие-то нужны может быть какие-то там инструменты существуют для того чтобы это все возвратить. А вот если не тот человек оказался, то нужно хорошо себе задать вопрос: а был ли этот человек? или может быть строились иллюзии, а теперь вы видите, что это не тот человек, который рядом, чем дальше, тем больше вы в этом убеждаетесь. И тогда вопрос, зачем эти отношения или сохранять? Тут, возможно, прежде всего нужно быть честным с самой собой. Что происходит, и что вообще нужно с отношениями развивать дальше. Или это уже не, не, не та людина, которая будет в Нужно себе ответить на главный вопрос, что для меня представляет из себя ценность. Что является ценностью отношения с этим человеком? Этот самый человек. Или то, что соседи скажут, что мы с ним бережем наши отношения, и все говорят, что мы так вот хорошо живем вместе. Что для меня ценно? Если мнение соседей, я думаю, что не нужно их слушать. Может быть, и, и даже боязнь сделать больно другому человеку, не нужно так опасаться, потому что всю жизнь прожить и ощущать, что ты к человеку не совсем хорошо относишься, в какой-то иллюзии, это, наверное, очень тяжело. Поэтому, об этом нужно поговорити, это нужно вияснити і це можна розрішити. Якщо наші стосунки мають та взаємну цінність, складні задачі їх лише покращують, уявіть, таке теж буває. Якщо ми маємо проблему з пристрастю, подивіться, що ще не так, і саме там починайте працювати, бо невидима причина буде там. А мы ждем на ваши истории и вопросы за нашим мылом. Життя, Как всегда, ще простіше, Не прощаемся.